Для того, чтобы в жизни чего-то достичь, нужно быть немного одержимым. Тузик не был сукой. Тузик, сука, был странным. Он не мог довольствоваться обычной собачьей жизнью, дремать в конуре, глотать кости, лаять на проезжающие мимо машины. Тузик считал, что все это мелко. Он желал чего-то большего. Его душа жаждала подвига частенько Тузик делился переживаниями с другим дворовым сом Шариком. Неужели мы созданы для того, чтобы ссать на углы и брехать на прохожих? А для чего же еще удивлялся Шарик? Разве можно жить без мечты, вздыхал Тузик. Мечта. А зачем она? лениво спрашивал Шарик. Он уже давно пришел к выводу, что Тузик не сука, но Тузик сука странный. В иерархии все устроено очень просто. Кто задорал выше ногу, тот и главный. Но всякая это не устраивало, положение такой вещей. Он знал, место под его есть всегда. Даже если твой рост не позволяет тебе задрать ногу выше, не беда. Прославиться можно и другим способом. И Тузик действовал. Он с азартом гонял котов, порвал несколько старых ботинок. А когда проходил почтальон, лаял на него с такой злостью, что почтальон думал, какой этот Тузик сука странный. Мы часто думаем, что жизнь несправедлива, но это не так. Она каждует, каждому дает свой шанс. Выбыл шанс и Тузику. Однажды утром он нашел в водоре старую грелку. Радуясь неожиданной находки, Тузик налетел на, гретку, на грелку, полагая, что расправится с ней, как со старым башмаком. Но грелка оказалась куда прочнее. Как ни старался Тузик, грелка не подалась. Он налегал все сильнее, пока не дошел до полного стервенения. Но как ни старался Тузик, какими бы яростными не были, атаки, целостность грелки практически не пострадала. Под конец Тузик полностью выбил свои сил, а на грелке едва виднелось несколько следов от его зубов. вот видите, сука крепкая. подумал Тузик и отправился в свою канару обдумывать положение. На утро Тузик решил, что сдаваться было бы не по-геройски. Продолжил коварным резиновым противником. Он рвал ее зубами, наступив лапой, заживал челестях мотал и из стороны в сторону. Пытался жевать, драть когтями, ничего не помахало. Ближе к полудню во двор забежал шарик. Ты чего бесишься? Да вот видишь, сука, грелка не рвется. Тяжело дыша, ответил тузик. А нафига ты ее рвешь? А потому что я должен. Шарик не понял, что я к ему должен, тузик набудунул. Тузик он какой-то сука странный, но забавный. И приезжал дальше звать других собак. Через час двор тузика превратился в арену. Свора собак с окрестных дворовой помоек образовала круг, на которого был странный пё, внутри которого странный пес бился с грелкой. Впрочем, числе зрителей едва ли нашелся в один фанат тузика. Собаки ухмылялись на него и думали. «Вот сука долбанутый!» Многие не стеснялись откровенно выражать свой мнение. «Успокойся, придурок, идиот, что ты не уцепился, это невозможно!» И чем больше расходился этот тузик, тем более обидными становились комментарии. Мля, гладиатор, в жопу ты порвешь эти грелку. По успокойся!» Но Тузик не мог успокоиться. Его не волновало, что этот приятель Шарик собрал с форуса всех круг и выставил его идиотом. Его не волновало, сколько сил он потратил и какие раны он может получить в этой схватке. Его не волновало ничего, кроме, сука, грелки. Силы были на исходе, грелка не поддавалась, в беды наступал в решающий момент. Либо он, либо она. Когда накал страстей достиг предела, Тузик полностью утратил способность трезвомыслить впал в и начал греть грелку, что было мощь. Сперва его яростные укусы тонули в податливой шкуре грелки, но вдруг неожиданно друзья почувствовал, как один зуб, один из его зубов, вместо того, чтобы медрезин, состоял в ней. В обороне противника появилась маленькая брешь. Через пару секунд дыра уже была не такой, такой, что за ее край можно было уцепиться зубами. Тузик ухватился за край лавы, до дыры, Лапами наступил на грелку и рванул, что было сил. Резина поплыла. От ощущения близкой победы силы тузика утроились. И он рванул так, что с с минулы чпок, добрая половина грелки оказалась у него в зубах. В то время вторая еще лежала, лежатая лапами. От удивления свора собак тут же затихла. Во дворе воцарилась гробовая тишина. Слышно было тяжелое дыхание тузика, зависшего над пореженным врагом. Потом, также в мировой тишине, Тузик выплюнул кусок грелки и сел, пытаясь отдыш отдышаться. Как только Тузик выплюнул кусок грелки, с неба на него снизошел столб света. И по этому столбу, словно в невидимом лифте, на землю спустился зеленый аватар. Вот ведь, сука, зеленый, подумал Шарик. Аватар тут же перехватил его мысль и отправил в свое ответное сообщение. От «Ты, сука, блохастый. Шарику стало стыдно. Но Аватар... Аватар подошел к пузику, картина поставил на землю свой посох и сказал, красава, скажу я тебе, не каждому тузику дано грелку порвать. Ты молодца. Я удивился пузик. Ты мой лохматый друг, ты, ты грелку порвал и тем самым пошел в историю твой подвиг отзовется вечности. Это я тебе говорю. Ну, ну, застеснялся герой, я просто тузик. Тузик, ты не просто ты, ответил в странной манере аватар. Ты, сука, настоящий джедай. И это я тебе говорю, аватар. Ты мечтал о подвиге и совершил его. Не останавливайся же, мой друг. В мире еще много грелок, которые нужно порвать. И далеко не каждый может это сделать. А ты можешь, так действуй. Закончил Аватар и начал медленно подниматься вверх. «Аватар, постой!» – тянул Тузик. «А в чем прикол?» Аватар плавно обратно опустился на землю, облокотился на посох и закатил глаза. «Храм Вечности велик, и никто, никто из смертных не может изменить его архитектуру. Но мы всегда можем нацарапать что-нибудь на стене. Это и есть наш след Вечности». Оба они, сука, странные, подумал шарик. А ты, сука, забрал, подумал аватар, и мысленно выключил шарика, который тут же неуклюже заявился на бок, закатил глаза и вывалил язык. Аватар снова начал главное подниматься вверх. Иди, тузик, и рви своих велки, следуй своему предназначению, не обращая внимания ни на что. Так поступали все великие. Как только аватар простарился в небе, и свет погас, Тузика обступили обалденные псы. Шарик тоже пришел в себя и притиснулся к тузику. А ты, сука, крутой, сказал он. А ты, сука, козел, а ты, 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 ты...? Тузик, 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 тузик Как он и вошел в историю? Тузик, который порвал тарелку.